Так, мужчины, смотрим сюда внимательно. Кто верит, вот суппорт бренчит, да? Вот стук, да, идет. Новые направляющие хозяин сам поменял. Кто еще верит в то, что эти направляющие меняешь, суппорта перестают греметь? Это все, неправильно. Неправильно, потому что разбивает саму скобу суппорта. Кто-то там пишет, вот, типа, забиваем смазкой, все нормально. Эта смазка идет для ревизии тормозных суппортов. При замене колодок мы всегда смазываем смазкой направляющих. Всегда. При замене колодок. При стуке колодок эта смазка помогает ровно на неделю. Потом все восстанавливается точно так же, стучит. Ремонт суппортов это подразумевает себя в то, что нужно либо втулить, либо делать больше втулку у токаря. Вот так вот. Хозяин собрал неправильно. Вот эта вот пластинка тормозной колодки, она должна быть внутри.